Серия терактов в Киеве предупреждена. Белоусов заговорил. Лавров снова угрожает Западу, а в Швейцарии собираются выселять украинцев призывного возраста. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире Нехта. Самые важные и интересные новости. Чехия объявила в розыск генерала ГРУ, а в Украине представителей ГРУ задержали при подготовке терактов. Это фактически прикрытие разведслужб на самом деле. Никто это даже не скрывает. Премьер-министр Великобритании считает, что мир на пороге ядерной войны как никогда раньше. И если мы не начнем действовать сейчас и действовать решительно, эта проблема будет только расти. Отношение к российским солдатам и правда паршивое со всех сторон. Враги обижают, командование тоже. В России тем более новый министр возьмется это исправлять. Участников СВО, которые приезжают в отпуск, гоняют из гражданских медицинских учреждений. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, оставлять комментарии, подписываться на наши каналы. Это все очень важно, как и кнопочка «Супер спасибо», нажав которую вы можете поддержать нашу работу. Поехали. Российская база ПВО на горе Айпетри в оккупированном Крыму попала под обстрел, во время которого, скорее всего, ликвидирован начальник этой части. Об этом сообщает телеграм-канал «Астра». Несколько ракет, предположительно Storm Shadow, атаковали воинскую часть 85683 на горе Айпетри в Крыму. На горе расположена секретная военная база ПВО 3-го радиотехнического полка ВВС РФ. Под куполами расположены радиолокационные комплексы. Об этом писали еще Крым Реалии ранее. Тут же расположен военный городок для тех, кто обслуживает эти объекты высочайшей секретностью. Украинская разведка смогла предупредить целый ряд терактов, которые планировало российское главное разведывательное управление. Планировало провести их в Украине 9 мая. 4 теракта готовились в столице, для чего были установлены взрывные устройства в строительных гипермаркетах и возле популярного кафе. Взрывчатка должна была сдетонировать в пиковые часы посещаемости этих гипермаркетов, чтобы нанести максимальный ущерб гражданскому населению. СБУ установили куратора от Главного разведывательного управления Минобороны России, который раздавал приказы и отвечал за еще один теракт, который должен был произойти в Львовской области. Но российских агентов задерживают не только в Украине. Чехия объявила в розыск генерала ГРУ Андрея Аверьянова. Следствие считает его причастным к взрывам на складах компании «Имекс» во Врбетице. На это обратило внимание издание The Insider. Чешская полиция пришла к выводу, что к взрывам имеет отношение российская военная разведка. А исполнителями были известные нам по попытке отравления экс-агента Скрипаля в Солсбери в 2018 году агенты Анатолий Чипига и Александр Мишкин, которые приехали туда посмотреть на шпили, вы помните. Используя диаспору, используя вот эти около 2 миллионов человек, которые выехали с 22 года, используя те же все-таки дипломатов, используя нелегалов, разведчиков, уже выявлено в Европе 2 или 3 семьи, которые были четко определены как нелегалы. Нелегалы – это самая такая сложный процесс внедрения. Они, как правило, проживают не под российскими паспортами, а под паспортами третьих стран, как правило, латиноамериканских. Активная помощь Российской Православной Церкви, которая очень много имеет своих приходов, имеет своих резиденций. Это фактически прикрытие разведслужб на самом деле. Никто это даже не скрывает. Такая же самая ситуация с использованием крайне левых, крайне правых структур. Тоже ярко видно это все как во Франции, так и в Германии. Переговоры с Украиной были отменены из-за обвинений в коррупции. Об этом говорит заместитель министра сельского хозяйства Польши Михал Колодзейчак.
Говорит, что не будут вести переговоры с такими людьми, скорее всего, имея в виду украинского уже бывшего министра агрополитики Николая Сольского, которого на прошлой неделе отправил в отставку парламент. Но даже будущие переговоры были, тем не менее, отменены, а в министерстве считают, что уже защитили права фермеров, а все, кто выходит сейчас на протесты, цитирую, организованы по политическому заказу и проводятся людьми, которые ведут предвыборную кампанию к выборам в Европарламент. Конец цитаты. Я понимаю, что ситуация сложная, поэтому я не могу согласиться с тем, что мы не решаем проблемы фермеров. Мы еще не все решили, потому что ситуация непростая. Именно по этой же причине, по причине выборов в Европарламент, в Польше заменили ряд министров. Министра внутренних дел, министра государственного имущества, министра развития и технологий, министра культуры и национального наследия. Новые министры сменили своих коллег, которые были в правительстве и теперь будут участвовать в предстоящих выборах в Европейский парламент. Безрассудство Путина приблизили нас к опасной ядерной эскалации, говорит премьер-министр Великобритании. Следующие несколько лет будут одними из самых опасных и в то же время самых преобразующих, потому что война вернулась в Европу, а союзники по НАТО предупреждают, что если Путин добьется успеха в Украине, они могут стать следующими. Ось авторитарных государств, таких как Россия, Иран, Северная Корея и Китай, работает слаженно для того, чтобы подорвать нас и наши ценности, говорит премьер-министр Великобритании. Китай совершил кибернетическую атаку на наших демократически избранных членов парламента. Россия отравила людей химическим оружием, а когда Путин прекратил поставки газа, это оказало разрушительное воздействие на жизнь людей и поставило под угрозу нашу энергетическую безопасность. И в этом мире, полном конфликтов и опасностей, 100 миллионов человек стали вынужденными переселенцами по всему миру. Такие страны, как Россия, используют иммиграцию как оружие. А преступные группировки продолжают находить новые пути для пересечения европейских границ. Нелегальная миграция создает невыносимую нагрузку на нашу безопасность и наше чувство справедливости. И если мы не начнем действовать сейчас и действовать решительно, эта проблема будет только расти. Огромной проблемой Сунак считает переселение 100 миллионов людей. Если Страсбургский суд заставит выбирать между ЕСПЧ и безопасностью страны, то премьер-министр Великобритании всегда выберет безопасность страны, как он говорит, как бы намекая, что если Великобритания будет принимать мигрантов, то не больше, чем посчитает нужным. К тому же в России решили поддержать настрой британского премьера и напомнили, что не собираются отступать ни в коем случае. Сказал об этом, к слову, один из выживших старожилов Кабмина, главный дипломат РФ, который говорит, что если Запад хочет сражаться за Украину на поле боя, Россия к этому готова. Очень Россию обидело то, что их не приглашают на мирную конференцию в Женеве. Все дипломатические методы и конференции в Швейцарии не исключение, а лишь продолжение так называемого Копенгагенского процесса сводится к тому, чтобы сформулировать ультиматум России. Боррель сказал, что вот мы готовимся к конференции в Женеве. Это будет посвящено, это мероприятие, формуле Зеленского. Все остальные инициативы исчезли, он сказал, решая опять-таки за всех остальных. Поэтому, если Запад хочет биться на поле боя, как они говорят, пожалуйста. Швейцарские политики, к слову, готовы выдавать украинских мужчин призывного возраста. Старший президент по вопросам убежища говорит, что готов выслать 11 тысяч мужчин из страны и собирается поднять этот вопрос в парламенте. Ну а в то же время канцлер Германии призывает украинских беженцев искать работу, если они хотят оставаться и дальше в стране. Мы оплатили интеграционные курсы и языковые курсы, поэтому мы теперь хотим побудить многих людей найти работу. Рынок труда в Германии срочно нуждается в сотнях тысяч рук. Издание Bild пишет о том, что сейчас в Европе продолжаются дискуссии о том, должны ли власти стран, где оказались украинские беженцы, способствовать возвращению военнообязанных граждан на родину. Один из вариантов – прекращение поддержки всех мужчин-беженцев призывного возраста. В Германии, по статистике, наибольшее количество беженцев из Украины. Новый российский министр обороны заговорил и сразу о деньгах. Андрей Белоусов в первой речи говорит об отношении к российской армии в самой России.
Действительно, у нас и денежное удовольствие военнослужащих, которые участвуют в зоне СВО, и всевозможные выплаты, они сегодня подняли планку минимум до 200 тысяч рублей, а в принципе люди получают там и гораздо больше. Но жизнь не сводится только к денежным выплатам и к денежному удовольствию. Я считаю абсолютно непорядок, когда участников СВО, которые приезжают в отпуск, гоняют из гражданских медицинских учреждений, отправляют в госпитали, которые часто просто переполнены. Этот вопрос надо решать. Но, судя по отношению, никто не будет ждать возвращения с так называемой СВО кого-либо. Пропагандисты подсказывают, какое отношение должно быть на самом деле и что лучше всего сделать российским солдатам сразу. Погибнуть за Родину. Не умереть затхлым в кладовке где-нибудь или на кровати, а погибнуть за Родину в бою. Парень, который бежит с автоматом и штурмует окоп, это человек, который идет в Царство Небесное. Он святой. Мне никто никогда не докажет, что он не святой. Он святой. Мне говорят, да нет, это все от жизни зависит. Я говорю, идите нахрен все. От жизни зависит. Это зависит от смерти. От того, что парень плюнул на все, пошел и отдал свою жизнь за тебя, за меня, за нас. Потому что парням надо объяснить, что когда он лежит и ждет прилета FPV-дрона, то пусть стрельнет в себя, пусть не ждет, чтобы он был инвалидом. Это в лучшем случае. А в худшем мучительная смерть. Зачем? А бояться почему? Потому что пацанам не объяснили, что это не суицид. Огромное солнечное пятно уже можно увидеть даже с Земли. Конечно, в специальных очках, но тем не менее. Участок солнечной активности, за которым уже несколько дней наблюдает космический корабль НАСА, является гигантским солнечным пятном AR-3664, и он уже в 15 раз больше диаметра нашей планеты. На поверхности солнечного пятна разворачивается обычная активность для Солнца, взрывы, коронарные выбросы массы, которые влекут за собой проблемы уже на Земле. Сколько это будет продолжаться, пока никто не берется утверждать, но следует быть осторожными всем. Я напомню, что мы существуем только благодаря вашей поддержке. Ваши донаты, спонсорство, то, что вы нажимаете кнопку «Супер спасибо», тем самым нас поддерживаете, позволяют нам снимать новые и новые видео. Это очень важно для нас, и мы благодарим вас за то, что вы нас поддерживаете. Не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии, подписываться на наши каналы, это тоже очень важно. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.